Всем привет, с вами Ирина Люси. Лили спит на диване, а Люси прорвала на игру. Она пошла, взяла игрушку и вот теперь сама с ней играет. Вот она ее толкает, а потом тащит наверх. Вы у меня на канале «Страницы из моей жизни в Англии». Do you want to play? You give me a toy. Okay, give me. Give me a toy. Lucy, give me a toy. Do you want to play? Okay. Give me a toy. Lucy, give me. Give me, give me. Do you want to play? Give me. Lucy, give me. Give me a toy. Lucy. Okay, give me. Lucy. Okay, give me. Give me. Hey, good girl. Give me. Hey, good girl. Give me. Give me, give me. Hey, my good girl. Good girl. Give me a toy. Give me. Неси. Неси игрушечку маме, неси. Неси, Люси, неси. Неси маме, неси. У Люси выпали клыки. У нее сейчас на данный момент только один клык остался. Пыталась заснять. Сделать фотографию. У нее язык вываливается. Where's your toy? Give me. Lucy, give me. Where is toy? Somewhere there. Fetch it. Fetch it, toy. Hey, good girl. Hey, good girl. Yes. Good girl. Give me toy. Lucy. Give me toy. Give me. Hey, good girl. У нее столько энергии. Она не хочет сидеть на месте, не хочет спать. Прошлой ночью я спала с ними на диване. И она очень хорошо спала. До 7 часов утра не просыпалась. Неси игрушечку маме, неси. Неси маме, неси. Ай, good girl. Good girl. Give маме, give. Give маме, Люси, give. У Люси нет любимых игрушек, она играет со всеми. Мячик она сейчас не может взять ее зубками, потому что у нее сейчас меняются зубки. Ай, good girl. Give me, give me. Fetch it. Fetch it. Неси игрушечку маме, неси. Люся, неси игрушечку маме, неси. Принеси, скорей. Take toy. Take toy. Give mommy toy. Give mommy toy. Ай, good girl. You are good girl. Good girl. Give mommy toy. Give mommy toy. Give mommy. And you are my good girl. Lucy, you are my good girl. Give me. Хотела снять для вас ее зубки. Не сидит она, не дается. И ногти подстригать с трудом. Лили вообще не дается. Люси я подстригла, но сложно, конечно, ее уговорить. А Лили вообще не дают нам стричь ногти. Мы ее вдвоем не можем удержать.
хочется со мной играть. Мне придется сесть на диван. Ай, good girl. Give маме. Give маме. Неси маме, неси. Give маме, Люси. Give маме. Give маме той. Fetch it. Lucy, fetch it toy. Give mommy toy, quick. Lucy. Give mommy toy, quick. Give mommy toy. Неси маме игрушечку, принеси. Неси маме игрушечку, Люси. Неси. Скорей. Неси маме игрушечку, неси, скорей. Неси. Неси маме игрушечку. Маме, Люси. Give me toy. Give mommy toy. Yes, good girl. Good girl. Give mommy toy. Hey, good girl. Good girl. Give mommy toy. Give mommy. Give mommy toy. Give mommy. Hey, good girl. Give mommy toy. Quick. Give mommy toy. Неси. Неси игрушечку. Give mommy toy. Quick. Люси, give mommy toy. Quick. Quick. Я сегодня работала, а Пол был выходной и занимался камином. Кто следил за моими сюжетами, тот знает этот бэушный камин. Я купила за 30 фунтов. Я не помню, когда, 2-3 месяца назад. Он мне понравился по цвету. То, что вот бежевое, желтое, я перекрашу. Это перекрашивается. А вот само обрамление камина мне понравилось. Мне кажется, оно гармонирует с нашим буфетом. Приблизительно такой же оттенок. Ближе подойду. Ну, может быть, чуть темнее, наверное, чем буфет. А может такой. Ну, в общем, оттенок одинаков. И цвет вот этих столов теперь гармонирует. Единственное, что тумбочка под телевизор, она темнее. А так, мне кажется, что намного лучше. Пишите в комментариях, что вы думаете об этом. Мне почему-то нравится классический вид камина. Новые они какие-то не такие. Вот который подвесной на стене, он красиво выглядит, но он не выглядит камином. Для меня он выглядит телевизором. Этот обналичник или обрамление камина, как назвать его по-русски, немножко ниже, немножко уже. Поэтому вон немножко плинтус у нас выпирает. Надо будет найти и сделать плинтус. Я не знаю, почему плинтус, который внутри, Пол не отсоединил, потому что его можно было сделать. Ну, посмотрим. У нас есть кусочек, похожий на плинтус, но он немножко ниже. Посмотрим, что Пол придумает сделать. Начало положено. Теперь надо красить стены и красить вот эту вот часть, которая внутри. И тогда уже капитально все это заделывать. В следующем сюжете я расскажу, как я ездила к Иве проведать ее и другое. А на этом на сегодня все. Надеюсь, вам было интересно.
Ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь ссылочками на мои сюжеты с другими пользователями. Кто не подписан, подписывайтесь, чтобы не пропустить мои новые выпуски. Оставайтесь со мной. Спасибо вам за просмотр. А пока, пока-пока.